Да, я просто проснулся. Потому что фурункул храпел. Да, я его ударил. Да. Вот, и я проснулся и начал плакать. О, нихуя. Да, от боли. Вы расстроились? Зачем они мне сказали деловой? Вот Да. Я начал плакать. придумал, что ответить. И такой, надо ехать в больницу. Я Так. уже плачу из-за него. Ты поехал в больницу? Да, я поехал в больницу. Да? Ночью, в ночную. В ночную больницу? Она типа только ночью В работает. травматологию. Она Ночная была травматология? без 34 открыта уже? Она в 4:10 была открыта. А ты прикреплен к этой больнице был? Нет, а туда можно без полиса. Полис взял с собой? Но прикреплен фурункул, правильно я понимаю? Фурункул Ладно, похуй, а ты на маршрутке поехал?